У мене сьогодні в цілях економії замість пепси коли компотік, друзі. Бачите? І вас закликаю так само робити. Ні, ну це насправді компотик. Просто колір в нього як пепси Але це компотик. І вас закликаю так робити і допомагати українському війську. я так понимал ну здравствуйте да. здравствуйте я здравствуйте. так понимаю я где-нибудь на стриме да парни не ни в коем случае еще а скажите у вас какая-то обработка стоит на видео а как вы так делаете или это у вас это... просто лампочки заводят. это все радио 105 fm радио 105 fm что вы работаете на радио 105 fm да, какую... дорожное радио. Какую музыку? Как... А, понял, да, понял. А в каком это году? Дорожное. Да, я понял. Каком... Люди едут там на дачу, мы включаем. <говорит> а можно у вас заказать песню какую-нибудь? Да, заказывайте, конечно. Да, давайте. Для Белгородского городского военкома, военного комиссара, включите песню... Какую бы песню заказать для Белгородского военкома? Далека дорога твоя. Далека дорога, включи. Нет. Далека дорога твоя. Как ты богатый юноша. Дару. Дару. Давай. Давай, давай. У меня, правда, винище. Я не давай, русская, Клинская, либо же У меня домашняя, белгородская. Давай, самогончик, да? Нет, вино. Ну, что ж самого? Ну, давай, сойдет. С него закуска. А что ты матом разговариваешь? Я сколько лет? В смысле? Я люблю... А что нельзя? Это некрасиво. Не пристало русскому а человеку. Разгов... красиво русскому человеку разговаривать mm. матом. Мы же культуру несем, mm. понимаешь? А Давай тогда можешь. культуру нести. Давай, Давай. я Давай. за тебя. Я за то, чтобы культура была в нашей стране. Правильно. Без коту а без культуры, понимаешь? Да. Без культуры. Ты сколько лет? Ты только что материшься сам? Нет, это что тебе послышалось? Это у тебя слуховые галлюцинации, Аудио, фантомы, призраки. А, ну вот он по жизни культурный человек. Это заметно сразу. Культурно. Русский же Вич, человек, ну, сразу, да. сразу видно культурно. Вы откуда сразу русские? По душе видно, русские да. люди, вы откуда? Да, мы с Новосибирска. Новосибирск. Я не знал, что э, э, город Нуца-Алу из Дагестана перенесли в Новосибирск. Мы родом оттуда. вот оно как, врете, значит. Не культурно, не культурно, мальчики, не культурно. Совсем не культурно. Вообще нечестно а обманывать, вообще не честно обманывать Ру. русского офицера, потому что он же, знаешь, может разозлиться и расстрелять, мать попадете Попадете ко мне не в час, будете, значит, на задворках цивилизации, не, посадки будете, не будете посадки, удобрять, удобрениями на пойдете. Сегодня. На сегодня два полицейских прессовали. Я не вам не полицейский, я вам не какой-то мусор. Я. Да. Да. Я одену вас в сапоги. Да, значит, в говномеса. В говномеса одену. И отправлю посадки штурмовать. О. Не надо. Сдаешься Пожалуйста. рано. Рано сдаешься. Каждый, так сказать, сдавшийся в плен считается предателем Родины. А семья Я его подлежит. Реп, реп. Бр... Расстрел. Только не в отдел пожалуйста. Только не бросайте меня в ракитовый куст, да? Мы не предатели родины, мы за родину. Вы предатели родины, родина у вас Дагестан. Если бы у вас родина Россия была, я бы вас, может быть, вам, может быть, и поверил. А так кто вас знает? А может быть, вы не русскому царю служите, а какому-нибудь там э, дагестанскому? Ну, например, Нет. например Шейху Мансуру или и маму Шейху. Нет, Шейху Мансур давно умер. Да, Что а вы мансунду, ему поклоняетесь, мансунду. может быть. Или емаму Шамил. Мы Шамилю. поклоняемся только Всевышнему. А, Путину? а Путина только... не уважаете, да? Вот и вы вы, Вот я и вывел вас на чистую воду. Предатели Нет, вы и на агенты. Путина. Он президент Российской Федерации. А, да, конечно, правильно. Правильно. И будете служить, значит, православному царю, а не маму. Смотри мне. В смысле, мам? я сказал, мы значит, дам. православному царю, значит. Шамилю, я имею в виду. Нет, видно. мы будем. Мы поклоняемся только Всевышнему. А кто у нас Всевышний? Владимир Владимирович. Аллаха, мы Нет. Он выше А Он вы, повторяет за мной. Вы не правы, Всевышний вы не правы Кто такой Аллах? Аллах. И Аллах все... это Бог. Это тот, кто создал вас <coughs> и нас. Нет. И Владимир Владимирович нас Нет. создал всех. Поднял с колен. Создал Аллаха. Нет, Иисуса неправильно, Христа, неправильно, И всех вообще Он святых. Это я, черт. Будешь у меня, значит, в первых рядах, закопан в посадках, на корм пойдешь. Да, серьезно? Да. Да, ты что? Лопата у тебя еще не выросла. Ты, представитель народа. Ты праведник. А что ты не считаешь Путина великим, да? Нет, не считаю. А ну-ка скажи... А ну как старшего. Не перебивай, черт, Галима. А ну-ка скажи, Путин. Нет, У... Я я же говорю, я же говорю, я его. Уважаю, Ты кого как чертом назвал? И как, Прыщ. Ты кого чертом назвал? Прыщ. Значит, будешь удобрять посадки. Первый пошел. Завтра значит. А, он второй. Давай второго. Давай второго. С этим все. Давай есть. вот. Да. Давай второго. Здорово. С этим все разобрались. О, этот постарше, этот постарше, может поумнее. Нет, здравствуйте. Он говорит, что мы должны подклоняться Путину. Конечно, это же президент Российской Федерации, так сказать, существует. Да уже ж поздоровался, привет. А, как можно к вам обращаться? Степан Андреевич, товарищ подполковник, Степан обращаться. Андреевич. Да. Степан Андреевич, может в каком-то части вы и не правы, но в каком-то, конечно, вы и правы. Конечно. Но Путина мы, конечно, уважаем как самого президента. А... Ну и и у нас Господь, как говорится, да? И его одновременно. А скажи мне, вот с точки зрения твоей религии, сынок, да. ты мусульманин же, да? Да, верно. А в вашей религии существует понятие запрета, харам. Да, верно. Не является ли таким запретом, то есть харам? Война под руководством православного ц... царя на чужой земле вот это я не могу сказать. Не можешь. Не хочешь, я не скажу... хочешь ты этого сказать? Нет, нет, я скажу. Я, не знаю, я скажу. Вот хочешь сказать. Я скажу тебе повтори-ка вопрос, Степан Андреевич. Я с тобой уже поговорил. Ты в посадку едешь. Давай назад. Нет, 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 нет. Ты поста, Задайте ты, мне с, этот с вопрос. тобой. Я, в, я тобой, как, тобой я как мусульманин, отвечу вам на этот вопрос. Я у твоего сейчас спрашиваю. Он не знает. Я не знаю Ну ты слышал вопрос, отвечай. Нет, я не услышал, я не расслышал. Чё Повторите, ты пожалуйста. Если вы хотите, ответ. Хорошо, я повторю. Я тебе повторю, я понимаю, что тебе хочется Давай. немножко матом поругаться, потому что на больше это не способен в силу Мы культурные люди. Номера. Давайте разговаривать на культурном. Так вот. В силу твоей легкой эстетической недоразвитости я вынужден повторять дважды вопрос. Ты Но мусуль... я не расслышал. Ты мусульманин, да? Архамдулилля. Тебе 18 лет. Да. Вот. В твоей культуре и в твоей религии мусульманской существует понятие запрета. Харам у вас называется, правильно? Да, да, так да. Говорю? Правильно. Так вот вопрос. Война на земле чужого народа под командованием царя, который исповедует православие, не является ли таким, таким именно запретом? Ну, в данный момент вы имеете в виду Россия, Украина, да? Ты, когда пойдешь в армию, это же будет не дагестанская армия, а российская. Ну да. Командовать тобой будут российские офицеры и верховный главнокомандующий. Владимир Владимирович, президент Российской Федерации. Человек, исповедующий совершенно иную веру и ведущий, да, войну, да. ведущий войну в соседнем государстве. Так вот я тебя да, спрашиваю, да. твоего друга, есть ли у вас запрет на ведение подобной войны на чужой земле под командованием человека, исповедующего иную религию? Ну, запрета я там не видел. Не видел. Что там так я сказать? Больше, я больше вопросов я не в... имею. Значит, я веру это... свою ты знаешь примерно я так, не... так же, как и математику, судя по всему. Скажи, <смеш> <по> <смеш> <по> <смеш> например, к примеру, одно, один запрет. Предоставь мне, пожалуйста. Что тебе предоставить? Один ход запрет, который там. Это, твоя... На... это твоя религия. Я тебе вопрос задаю. Ну, я религию, Если бы я религию. исповедовал эту религию, я бы тебе рассказывал о том, что можно, а что нельзя. А я тебя спрашиваю, можно ли вам это делать или нельзя? Ты не знаешь. Ну, вот и все. Теклы, герои. А тики, что было таким героем?